Сейчас мы будем проводить испытания нашего миниатюрного самолета Як-12, который весит всего 100 грамм. В условиях полета при сильном ветре, вот ветер очень сильный, его аж прям забрасывает. И мы посмотрим, как будет отрабатывать система стабилизации, как вообще самолет полетит при таком сильном ветре. Ну, задувает вообще классно, вот, поэтому хочется посмотреть, способен он на что-нибудь вообще или нет. Вот, поэтому сейчас полетим и посмотрим, как он будет преодолевать житейские трудности. Вот, нашли мы поляну в диких местах, хорошая, большая. Вот тут мы и полетаем. Никого нет, все хорошо. Полетаем мы вот здесь 50 метров от себя. Попробуем. И полетели. О, пошел. Вот так я прохватил. Оп. Не получилось. Вот смотрите, чем хорош этот самолет. Посадку видели, да, как бы результат абсолютно нормальный. Ничего с ним не произошло. Этот самолет не ломает себя во время таких жестких посадок. Поэтому пробуем второй раз, не глядя. Все, пошел. Ветром как покидает, да ё-моё. Да, заброс по ветру идет очень хороший, сильный. Практически стоит на месте. Но ничего. Так понимаю, что все равно преодолевает, и это для него, в общем-то, хорошо. Потренируемся. Тут, похоже, у меня грузик отвалился у него в носу. У меня такое ощущение. Сейчас я его посажу, посмотрим. Оп, приземлили. Надо посмотреть. Нет, грузик у него не отвалился. Все нормально, полетели дальше. Это просто его очень закидывает сильно ветром. Так что преодолевает хорошо все. В эту сторону летит с одной скоростью, а когда он пойдет по ветру, он совсем быстро летит. Вот так что нормально. Хорошо идет самолетик. Но надо бы его вообще подтримировать, честно говоря. Потому что он как-то высоту начал набирать. Я не понимаю почему. Так что нормально, все отлично, ровно идет. Просто его ветром швыряет, как листочек. Разворот. И пойдем на нас. О, практически стоит на месте. Оп, оп, бабах. Посмотрим, что с ним случилось, кстати.
Вместо склейки колеса, оно у меня было просто здесь приклеено. Просто на обычный суперклей. Вот так, да? Вот. И теперь колесо, оно просто откололось. Тут сюда удар пришелся. Ну так что самолет очень крепкий, нифига ему ни за что не будет. А здесь я просто капну суперклей и поставлю колесо на место. Вот, в общем-то, и все. Вот такой самолет нормально держит ветер. Так что все, отлично. Спасибо за внимание.